эфире телеканала «Якутия-24» программа «Актуальное интервью». Сегодня в Якутии, как и по всей стране, проходит образовательная акция «Всероссийский экономический диктант». Главная цель – это пробудить интерес к экономической науке и актуальной экономической повестке, показать россиянам, что эти знания необходимы для принятия ежедневных решений. О том, как якутяне принимают участие в диктанте, насколько их уровень отличается от уровня знаний жителей других регионов, мы поговорим сегодня с экспертом, директором финансово-экономического института СФУ, кандидатом экономических наук Анной Набережной. Анна Тимофеевна, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, что вы уделили время и приехали к нам в студию. Экономический диктант проводился впервые в прошлом году. Каковы были результаты тогда и о чем они свидетельствуют? Впервые экономический диктант проводился в нашей стране по инициативе Вольного экономического общества 12 октября 2017 года. На 638 площадках участвовало более 59 тысяч человек. И очень отрадно, что результаты экономического диктанта показали достаточно высокий уровень активности наших граждан, школьников, студентов и более взрослых людей. И показали, что более 50% оценили свои знания, получили понятие о том, что они знакомы с экономическими терминами и получили звание даже экономический авторитет. А какие вопросы задаются во время диктанта? Можно хотя бы несколько примеров? Вопросы достаточно несложные. В прошлом году были вопросы, касающиеся основных моментов, касающиеся налоговой, бюджетной политики. Также таких простых вещей, которые связывают каждого человека с банковской системой, какие вклады бывают и так далее. В этом году руководит группой по разработке вопросов член-корреспондент Российской академии наук Дмитрий Евгеньевич Сорокин. Он добавил в вопросы экономического диктанта больше вопросов, связанных с конкретными ситуациями. То есть вы приходите, например, в банк, и что вы должны делать в этом или ином случае. В подобных акциях, таких как географический, этнографический, диктант по русскому языку, как правило, желающих участвовать очень много, а вот экономический диктант, знания, насколько вызывают интерес у якутян? В прошлом году наша республика вошла в число 15 регионов, которые приняли самое активное участие в этом мероприятии Вольного экономического общества. И в этом году показали очень большую активность, потому что площадок по республике Саха-Якутия было создано в этом году уже около 80. В одном городе Якутске достаточно много площадок по экономическому диктанту, и многие жители могут пройти экономический диктант в режиме онлайн, начиная с 18 часов до 24 часов по местному времени, зайдя на сайт этого экономического диктанта diktant.org. То есть экономический диктант будет проходить только в интернет-формате или все-таки будут объединены? Он проходит как бы в двух форматах. Для школьников, для студентов он проводится в 10 часов по местному времени в любом регионе нашей страны. И заранее присылаются материалы тестовые для разного уровня знаний по экономике. Школьники пишут одну программу, студенты и взрослые пишут другую программу. И те, кто не успевает попасть на эти площадки, любой желающий, может быть, у него была занятость по работе и так далее, они могут уже зарегистрироваться на сайте и пройти диктант онлайн и проверить уровень своих экономических знаний. Тогда такой вопрос: во всех ли регионах страны проводят этот диктант? И в частности, у нас в Якутии только в городе Якутске студенты и ученики проходят их, или в других городах и селах тоже? Очень радует, что во всех регионах страны проводит Вольное экономическое общество этот диктант. И в городе Якутске только организовано 4 большие площадки на базе Северо-Восточного федерального университета, 2, Высшей школы инновационного менеджмента и Якутского финансово-экономического колледжа имени Фадеева. В других районах и городах нашей республики практически во всех диктант проводится на базе администраций и школ. В последнее время большое внимание уделяется финансовой грамотности. Есть отдельные программы, в школах ведут уроки и факультативы. Уделяют ли такое же внимание развитию экономической грамотности? Вы очень верно спросили про финансовую грамотность, потому что это достаточно большой проект, который продвигает Центральный банк Российской Федерации под руководством Эльвиры Набиуллиной. И
достаточно хорошо наши преподаватели и студенты участвуют в этом проекте в качестве волонтеров, рассказывают школьникам и взрослому населению об основах финансовой грамотности, как не попасть на удочку финансовых мошенников и так далее. А экономическая грамотность, поскольку экономика наука более шире, чем финансы, она, конечно же, включает в себя и финансовую грамотность в том числе, но этот проект, который запустило Вольное экономическое общество совместно с Российской академией наук и другими ведущими университетами, как раз призван повысить интерес к населению к экономическим знаниям. И я думаю, что это развитие получит более широкое уже и на будущий год. То есть получается, что финансовая грамотность, она просто как один из институтов экономической грамотности. Экономическая грамотность совершенно более широкая. Анна Тимофеевна, каким образом, точнее, какими базовыми экономическими знаниями должен обладать рядовой гражданин и как эти знания можно использовать в нашей повседневной жизни? Да. Уважаемые телезрители, я хочу сказать, что мы все, родившись независимо от пола и возраста, уже являемся участниками экономической системы. Мы являемся налогоплательщиками, мы получаем, как сказать, услуги из бюджетной системы. Поэтому вот это вот самые первые азы, которые должен знать каждый человек, какие налоги должен он платить, какие блага общественные он должен получать за счет бюджетов разного уровня. Я считаю, это самые важные знания. В последнее время много говорят о цифровой экономике. С этой точки зрения, как меняются подходы к экономическому образованию и, в частности, в вашем институте? Цифровая экономика, она является большой необходимостью, потому что правительство нашей страны озабочено тем, чтобы сделать государственные услуги доступнее, вообще все процессы сделать прозрачнее, и для этого нужны определенные цифровые компетенции. И поэтому очень с давнего времени в финансово-экономическом институте проводят обучение по информационным технологиям, по информационным системам в экономике, в менеджменте и государственном муниципальном управлении. В нашем Северо-Восточном федеральном университете проводится подготовка специалистов по прикладной информатике в экономике и управлении, прикладной информатике в юриспруденции. То есть это готовые люди, которые являются продвигателями как раз идей цифровой экономики и в практику, и в реальную жизнь каждого человека. То есть, получается, вы этим вопросом обучаете не только экономистов, но и юридический базис тоже, да? Да, юридический базис тоже, потому что права и обязанности граждан, они тоже очень важны, и как раз это один из важнейших институтов, которые должны продвигать в том числе и цифровые технологии среди нашего населения и общества. А как вы считаете, кроме финансовых и юридических факультетов, необходимо ли обучать студентов хотя бы на полгода каким-то базовым основным принципам других студентов других факультетов? Я думаю, что этот процесс должен войти в практику нашего университета, потому что финансовая грамотность, экономическая грамотность, она является той основой успешной жизни, финансового благополучия каждого человека, каждой семьи. Но в университете во всех программах есть программы дисциплины экономика, поэтому они достаточно хорошо уже, начиная с советского времени, с политической экономии, начиная экономической теории, они достаточно хорошо продвигаются на уровне университетов. Другое дело, что в школах нет таких предметов. В некоторых продвинутых гимназиях и так далее изучают основы рыночной экономики или основы экономики. И поэтому сейчас Вольное экономическое общество продвигает этот проект, в том числе для того, чтобы в школах была введена дисциплина основы экономики. Вы также являетесь одним из организаторов республиканской научной конференции «Шаг в будущее». Какую роль играет это движение в подготовке, в частности, будущих экономистов? Уже 22 года эта программа собирает под своим крылом очень много желающих наших школьников, учителей, их родителей. Это движение охватывает очень большие массы населения нашей республики. И поэтому мы рады, что все участники нашей секции «Экономические науки», которые мы уже 22 года проводим, они поступают к нам в финансово-экономический институт, уже отучились, некоторые получили даже степень кандидата экономических наук или стали признанными авторитетами в другой сфере. Это движение, оно
и играет очень большую роль для саморазвития ребенка, для повышения его творческого потенциала. И я считаю, что неоценим вклад академика Владимира Петровича Ларионова, который стоял у истоков этого движения. И я считаю, что по праву это движение сейчас носит его имя. Очень коротко, у ребят, которые учатся в школах, у которых нет такого факультатива, как экономика или финансы, есть возможность получить призовое место на шаге в будущее? Конечно, потому что они активно сотрудничают с нашими преподавателями, учителя, которые вот уже много лет работают над этим, они имеют хорошие контакты среди наших преподавателей, наших аспирантов, магистрантов. Мы готовим наших школьников для того, чтобы они изучили вот все то, что они изучают в своей научной теме, и показали достойно это на российском и международном уровне. Анна Тимофеевна, к сожалению, наша программа подходит к концу. В республике приступила к работе обновленная власть, как исполнительная, так и законодательная. Очень коротко, на ваш взгляд, насколько должны меняться подходы к решению экономики региона и чем должна руководствоваться нынешняя власть сегодня? Очень отрадно, что нашим руководством делается много для того, чтобы наши дети учились в хороших школах, мы лечились, например, в хороших больницах и так далее. Строится много объектов социальной инфраструктуры, возводится много километров автомобильных дорог. Но хотелось бы, чтобы больше делалось для того, чтобы железная дорога, которая наконец дошла до Якутска, она возымела наконец свой социально-экономический эффект, повлияла на ценовую политику в нашей республике и дала бы повышение реальных доходов нашего населения в силу того, что доставка по железной дороге, она, конечно же, намного дешевле, чем мы возили до этого тот же бензин, тот же дизельное топливо с помощью бензовозов из Нерюнгри. Я думаю, что многие наши топливные компании должны это понимать и проводить, наверное, какую-то соответственную политику, потому что ценовой фактор, конечно, от них во многом тоже зависит. Ваши научные интересы связаны с изучением уровня жизни населения. Вы также работали в Институте региональной экономики. Как вы оцениваете нынешний уровень жизни населения в республике и какие меры видите для улучшения ситуации? По сравнению с 90-ми годами, когда началась экономическая реформа, конечно же, наши люди в основном стали жить лучше. Во многих домах, во многих дворах уже по 2, по 3 автомобиля. То есть, если судить по показателям обеспеченности вот такими вещами, то мы жить стали лучше, стало больше возможностей для того, чтобы повысить этот уровень. Но вместе с тем возросла дифференциация доходов и снизился уровень жизни населения незащищенных категорий, такие как пенсионеры и так далее. Вот в этом нужно какие-то делать шаги для того, чтобы повысить уровень жизни именно пенсионеров и семей с детьми. Анна Тимофеевна, спасибо. Вы смотрели актуальное интервью. В студии работал Василий Радченко. Оставайтесь на Якутия 24.